Слыхали когда-нибудь такой звук? Подобные записи были сделаны людьми в самых разных странах мира. Но всех их объединяет одна загадка. Что же именно люди услышали в небе? Сегодня мы попытаемся найти ответ. Приветствую всех любителей паранормальных явлений и необъяснимых аномалий. Я Космо Крамер, и вы смотрите третий выпуск передачи «Невидимые миры». В первых двух выпусках мы обсудили множество загадочных феноменов. От загадочных объектов, исчезающих в небесных порталах, до таинственных призрачных штанов из Фресно. Если вы еще не видели эти выпуски, очень рекомендую с ними ознакомиться. А сегодня нам предстоит разобраться с одним из самых обсуждаемых феноменов последних лет – так называемыми иерихонскими трубами, или, как их еще называют, трубами апокалипсиса. Это странные звуки, доносящиеся словно с самого неба. Одни сравнивают их с ревом гигантского ржавого механизма, другие – с огромными трубами. Но что это на самом деле? Но прежде чем мы приступим к расследованию, позвольте представить тех, кто сегодня поможет нам разобраться в этой загадке. Гарольд Лунарис, почетный профессор уфологии. Человек, который способен увидеть закономерность там, где большинство замечает лишь случайность. Если где-то действительно скрывается тайна, Гарольд сделает все, чтобы ее раскрыть. Каждая загадка заслуживает того, чтобы ее выслушали, прежде чем объявить выдумкой. Абрахам Ньюман, доцент кафедры прикладной математики и статистики. Скептик до мозга костей. Если сегодня над нашей студией внезапно зависнет летающая тарелка, Ньюман сначала потребует результаты спектрального анализа, а уже потом, возможно, подумает о том, чтобы удивиться. Если утверждение нельзя проверить, оно остается всего лишь красивой историей. Джерри Сейнфилд. Человек, который искренне считает, что даже самая жуткая тайна становится чуточку менее страшной, если над ней как следует посмеяться. Не так страшен черт, как его малюют, ведь в веселый час и смерть не страшна. И, наконец, Элейн Мари Бенес, наш арбитр. Пока остальные будут спорить, строить теории и отпускать шутки, именно Элейн предстоит решить, какие аргументы сегодня действительно заслуживают внимания. Верить или не верить – личное дело каждого. Но сегодня победят только самые убедительные доводы. Что ж, прежде чем строить теории, предлагаю обратиться к главным свидетельствам этого феномена – видеозаписям очевидцев. Давайте посмотрим, что именно услышали люди в разных уголках нашей планеты.
I have no idea. Like, it's coming straight out of the sky. What is that? This is for you YouTube people. You hear that? Ну что скажете, господа эксперты? Пока я вижу лишь подборку странных звуков, и ни одного доказательства того, что их источник действительно находится в небе. Не спешите, Абрахам. Обратите внимание. На всех записях люди направляют камеры в небо. Они не ищут источник. Они словно уже знают, где он находится. Или просто предполагают. Когда человек не понимает, откуда идет низкочастотный звук, определить его направление очень сложно. Я однажды полчаса искал телефон, а оказалось, что он лежал у меня в кармане. Пока у нас две позиции. Одни считают, что звук действительно исходит сверху. Другие, что человеку легко ошибиться. Продолжим расследование. Признаюсь честно, если бы я услышал этот звук, не зная его происхождения, первое, что пришло бы мне в голову. Где-то над нами работает механизм колоссальных размеров. Именно поэтому появилась одна из самых необычных теорий. Да. Сторонники этой гипотезы считают, что Земля накрыта гигантским куполом, а подобные звуки возникают во время его ремонта или обслуживания. Именно поэтому многие считают, что мы слышим не природное явление, а работу огромной искусственной конструкции. Гарольд, если завтра кто-нибудь услышит скрип двери, неужели мы объявим ремонт всей Вселенной? Я ничего не утверждаю, я лишь говорю о том, что эта теория пытается объяснить, почему источник звука кажется небесным. И если над нами действительно идет ремонт, надеюсь, рабочие хотя бы не забудут убрать за собой строительный мусор. Версия, безусловно, необычная. Однако на сегодняшний день у нее нет подтверждений. Когда я готовился к этому выпуску, мне вспомнилось кое-что еще. Возможно, не все зрители смотрели наш предыдущий выпуск, поэтому коротко напомню. В 1997 году гидрофоны Национального управления океанических и атмосферных исследований США зарегистрировали в южной части Тихого океана загадочный сигнал, получивший название блуп. Источник этого сигнала так и не был установлен. Но знаете, что меня удивило во время подготовки сегодняшнего выпуска? Некоторые фрагменты этого подводного сигнала удивительно напоминают те самые иерихонские трубы, которые люди слышат в небе. Конечно, эти записи нельзя назвать абсолютно одинаковыми.
Один звук был записан гидрофонами глубоко под водой, другой обычными камерами, которыми очевидцы снимали происходящее. Но согласитесь, в них есть нечто удивительно похожее. Тот же протяжный низкий гул, тот же металлический оттенок. И ощущение, будто источник обладает колоссальными размерами. Совпадение? Или между этими двумя феноменами действительно существует связь? Лично я бы не стал исключать такую возможность. Некоторые исследователи предполагают, что оба звука могут иметь одну природу, только один мы слышим непосредственно в воде, а второй уже после того, как звуковые колебания проходят через земную кору и выходят на поверхность. Если это действительно так, неудивительно, что характер звука меняется. Гарольд, вы сейчас серьезно предлагаете связать звук, записанный гидрофонами в океане, со звуками, которые люди слышат в атмосфере? Это слишком большое допущение. Почему же? Мы пока не знаем источник ни одного из этих феноменов. А значит, исключать возможную связь между ними было бы преждевременно. Но если предположить, что оба звука действительно связаны, что вообще могло бы их издавать? Именно здесь появляется одна из самых древних и самых необычных теорий. Многие наверняка слышали о Левиафане, гигантском морском существе, которое упоминается в древних текстах. Согласно этой версии, где-то в глубинах Земли или Мирового океана может находиться существо невероятных размеров. Настолько огромных, что его голос способен распространяться на тысячи километров. Проходя через толщу воды и земную кору, эти колебания и приобретают тот самый металлический оттенок, который мы слышим в небе. То есть, если я правильно понял, теперь мы ищем не неисправную технику, а морское чудовище размером с континент. Размер источника как раз и мог бы объяснить невероятную мощность подобных звуков. Ведь обычное животное просто не смогло бы создать настолько сильные колебания. Или это хороший повод признать, что мы пока просто не понимаем природу обоих явлений. Незнание еще не доказательство существования чудовищ. Представляете, если это действительно Левиафан? Он все это время не нападал на человечество, а просто пытался пожаловаться соседям сверху на слишком громкий ремонт купола. Эта теория действительно пытается связать сразу две загадки. Но пока она строится исключительно на сходстве двух записей. А одного лишь сходства недостаточно, чтобы говорить об их общем происхождении. Однако во время подготовки этого выпуска я обратил внимание еще на одну любопытную деталь. На некоторых записях загадочный гул словно предвещал резкое изменение погоды. Особенно меня заинтересовал один ролик, снятый в Финляндии. Давайте посмотрим его. Обратите внимание, практически сразу после появления загадочного гула небо начинает стремительно затягивать темными облаками. Спустя всего несколько минут
погода меняется до неузнаваемости. Конечно, это может быть простым совпадением. Но именно такие совпадения иногда становятся отправной точкой для новых гипотез. И именно поэтому появилась еще одна популярная теория. Некоторые исследователи считают, что эти звуки могут быть связаны с работой комплекса ХАРП. Согласно этой версии, во время проведения мощных экспериментов с ионосферой возникают электромагнитные колебания. Именно они, при определенных условиях, и могут порождать столь необычные звуки. Mistä vitusta toi tulee? Позвольте уточнить, вы сейчас говорите об объекте, который официально занимается исследованием верхних слоев атмосферы. Каким образом мы перескочили от научного комплекса к управлению погодой? Потому что подобные предположения существуют уже много лет. Сторонники этой теории считают, что реальные возможности комплекса значительно превосходят официальные заявления. Именно поэтому ХАРП регулярно связывают с необычными атмосферными явлениями. И иерихонские трубы – это лишь один из примеров. Wow. Wow, nasıl? Или же это один из примеров того, как любой необычный феномен начинают автоматически связывать с первым загадочным объектом, о котором прочитали в интернете? Но согласитесь, само совпадение появления этих звуков с резким изменением погоды выглядит любопытно. Любопытно, да, убедительно, нет. Погода меняется каждый день. Если достаточно долго искать совпадения, они обязательно найдутся. А что, если все это действительно дело рук ХАРП? Я уже представляю. Сидит где-нибудь оператор и думает: так, дождь включили, молнии включили. Теперь добавим немного жути и спецэффектов для атмосферы. Пока мы снова сталкиваемся с той же проблемой. Есть интересные совпадения, есть необычные наблюдения, но нет фактов, которые позволили бы напрямую связать эти звуки с работой комплекса ХАРП. И, наконец, пожалуй, самая необычная теория из всех, что мы сегодня рассмотрели. Некоторые исследователи вообще убеждены, что источник этих звуков находится глубоко под землей. Но если это действительно так, что может издавать настолько мощный гул? Здесь существует сразу несколько версий, но самая известная из них говорит о существовании подземной цивилизации. Согласно этой теории, под поверхностью Земли могут располагаться огромные города. Настолько большие, что их размеры трудно даже представить. Подземные города с гигантскими механизмами. Звучит так, будто мы обсуждаем сюжет научно-фантастического романа. Возможно, но подобные легенды встречаются у самых разных народов мира. Кто-то называл их царством Агарты, кто-то рассказывал о подземных народах, кто-то верил, что именно там скрывается древняя цивилизация. Если подобный мир действительно существует, он неизбежно должен обладать собственной инфраструктурой, энергией, транспортом и огромными механизмами, работу которых мы иногда и слышим на поверхности. Или мы слышим обычные звуки окружающего мира, а человеческое воображение достраивает все остальное. Но тогда возникает вопрос,
Почему практически все описывают один и тот же характер звука? Почему люди из разных стран сравнивают его именно с огромным металлическим механизмом? Потому что человеческий мозг любит искать знакомые образы. Услышав непонятный гул, один вспоминает двигатель, другой – завод, третий – гигантские трубы. Это совершенно естественно. Если под землей действительно существует цивилизация, надеюсь, у них хотя бы дороги лучше наших. Иначе весь этот грохот просто очередной ремонт. Интересно, что все 4 рассмотренные сегодня версии пытаются объяснить один и тот же феномен совершенно по-разному. Купол, Левиафан, Харп, подземная цивилизация. Но ни одна из них пока не получила убедительных подтверждений. Сегодня мы попытались приблизиться к разгадке одного из самых загадочных феноменов современности. Но чем глубже мы погружались в эту тему, тем больше вопросов возникало. И, возможно, именно в этом и заключается главная особенность любой настоящей тайны. Она не дает готовых ответов, она заставляет искать их. Ну вот и все на сегодня, друзья. Увидимся в следующем выпуске. My face in cracks, shattered glimpses of a time that vanished into black. The moonlight crawling through these blinds, but it won't stay. Whisper voices in the dark, they lead me astray. Fractured memories screaming loud inside my mind. Pieces of the past that time won't ever let me find. A pain that echoes through the halls where shadows play. Every shot of yesterday cuts me in its way.